Мы ведем репортаж с Галактического совета прямо в процессе приема через эти молнии световых кодов от наших звездных семей, от наших звездных братьев. Передаем вам прямую загрузку, прямое включение. Я поддерживаю свою любимую Эохению за сердечную чакру, потому что нас немножко сносит. Но мы светим. На самом деле сиять легко. Мы вас любим. Очистительные процессы скоро, сказали годика 4, и они будут все легче и легче, если вы не сопротивляетесь. Ага. Так что вам сияние, вон там нам рыбачок с нами помогает нам, держит поле нам. Любим вас. Чмоки.